Так, Nissan Qashqai заехал. Замена свечей. Пробег 300. Из интересного. Все 4 оригинальные катушки. Бошевские. Вон Nissan Renault. Все 4. Свечи, скорее всего, конечно, меняю. Не верю, что им 300. Да, в принципе, сам говорю, что меняю. Но вот такой вот зазор на всех 4. Ставим, что, как говорится, есть. Финвели, иридиумы. И вот, как говорится, какой должен быть зазор. Чуть-чуть перекатал, как говорится.